прячу машину, полный бак и впереди дорогу. В багажнике рюкзаки, плед, термос, походная утварь и хороший друг под боком. Я хочу палатку, лес, объятия природы, ночь дороги, рассвет в пути. Новые места, новые дороги, новые ощущения, новые города, имена и судьбы людей. Хочу увидеть незнакомый город с самой высокой крыши, научиться чему-то новому, сложному, необычному. Видеть людей, истории, жизни, вокзалы, пристани, встречи, расставания, расстояния, рассветы и закаты. Попадать в красивые и интересные места случайно. Случайно открывать прекрасные виды, чтобы все это было одним живым и бурлящим потоком эмоций, событий. Хочу утонуть в нем. Хочу видеть, понимать, учиться. Попутчиков, детей, стариков и бродяг. Хочу подниматься долго в горы, созерцать, ценить, находить, создавать. Хочу увидеть этот необъятный, большой, прекрасный и пугающий меня мир. Я хочу окунуться в него, познать в нем все, что можно, найти в нем свое место, понять, кто я.